Добрый день, друзья. Время без 20:11. Я встала где-то 8:30, встала, таблетку выпила, воды выпила, приготовила завтрак, каша с изюмом, с этим, с курагой, чернослив, свеклу нарезала, яйца отварила, творожок. Сегодня у меня цикорий. Ничего особенного такого готовить не буду. Будем доедать, что есть. Отварила 2 картошки, горошек банку, морковки, 3 яйца, колбаски Дымов, кусочек такой, сколько там грамм было, не знаю. И вот такой замутила салатик оливье. Туда все порезала, перчику добавила, слегка подсолила и полила струйкой из пакетика сметана с оливковым майонезом. Немножко сметаны и немножко этого. Вот такое слобода оливковая. Чуть-чуть добавила, потому что сметану майонез мне особо нельзя. Сделала вот такой маленькой плошечки, которую вчера купила в посудинке. Это немного, 2 картошки, 3 яйца, колбаски такой кусочек, сколько грамм, наверное, не знаю. Горошек банка. Ну, в общем, все, что нужно, добавила для оливье. Вот так порезала колбаску. Салат всем известный, как он делается. Очень простой, очень вкусный. Для разнообразия украсила. Укроп туда еще порезала. По бокам вот укроп сделала. Вот такой у нас салат оливье. Заходите, кто любит салат оливье. Угощайтесь. Приятного аппетита. Больше готовить ничего не буду. Может, пораньше гулять пойду, не знаю. А сегодня на весы стало, друзья. Килограмм прибавился. Вчера я съела, пошла гулять 3 пирожка и вечером щами съела 2. 5 штук съела. Они не сильно большие, теста там мало, но вес прибавился на килограмм. Это я сегодня новую девочку рисовала, пока готовилась. Да, вес прибавился. Так отбавится все равно. Печеное нельзя есть. Как поешь, так поправляешься. Надо все время есть. Еще конфет вчера я ела. Орешки ела немножко. Орешки миндальные я ем 10 штучек. Говорят, они не дают образования тромбов. Я не пью никакое разжижающее для крови. Не могу я его пить. Мне выписывали. Я выпью, у меня прожигает, желудок не принимает. Вот эти миндальные орешки, как они не дают образовывать. Ну и воды надо больше пить, чтобы кровь была более такая не густая. А сегодня ночью под утро встала, пошла в туалет, чуть не упала, бляха. Чуть прям самой смешно стало. Во дворе дворники работают, махают. Один работает, 2 смотрят. Как всегда. Один работает, а 2 смотрят. У них так всегда. Один работает, а 10 человек стоят. Еще и так бывает. Ну, в общем, сейчас буду завтракать. Выпила от давления. Вот у меня осталось таблетки от сосудов я пью. С 23-го месяца мне пить. Утром и вечером пью по одной. Все время что-то пью. Жить-то хочется, вот и пьем. Вот такие дела. Дочка на работе, Мишутка в школе. Все потихоньку. Сегодня больше ничего делать не буду. Может, пораньше пойду гулять, если дождя не будет. Вчера я уже вышла 2:30. Ну, я в Физпрайм вчера ездила, к подругам заезжала. Ну, в общем, я вчера намоталась хорошо. Уехала 2:30, приехала домой около 5 или 4:30 было, пока разделась, пока выложила, сняла обзор закупки. Ну, в общем, а сегодня уже, вот в этой посудке уже
приготовила в форме этой. Салатик приготовила. Удобно в холодильнике держать. Накрыл. Эту тарелку я купила. У меня такая белая была, красивая. Я ее кокнула. Вот купила на замен. Что-то 246 рублей, что ли, она стоит. Или 170. По-моему, 179. В этом чеке так мелко написано. Я там даже не могла разглядеть толком. У меня похожие такие вот есть. Вот такие похожие пялочки я купила. На темном фоне только рисунок. Ну и рисунок только пометься здесь. Я когда покупала такие штуки, хотела купить штучек 6. Но уже расхватали, 3 штуки было. Ну вот 3 штуки взяла. Посуда бьется. Говорят, к счастью. А где оно, счастье-то? Живешь, скрипишь. Счастье-то где оно? Счастье, что живешь на свете. Вот оно и счастье. И слава Богу. Живешь, радуешься как можешь. Погода у нас сегодня пишут +3. +3 ветра сейчас нет, тихо пока. Не знаю, в течение дня погода меняется. То выйдешь. Вчера целый день крапил дождь, потом, как я вышла, вроде перестал. Ну, немножко подкрапывал, но я не промокла, пришла. Я зашла в физправе. Единственное, что я шла вечером домой, уже около 5, такая темнота, как-то жутко. И надо смотреть под ноги, кругом скользко, мокро. У нас ведь дождь идет, так еще и поливают, вот как всегда. Сыро так, и еще сильнее поливают. Ну ладно, друзья, здоровья мне потихоньку, живем, и слава Богу. Всем желаю здоровья, счастья, любви, благополучия, мира. Сегодня у нас... Что у нас сегодня? Четверг, что ли? А завтра пятница. Завтра, не знаю, Мишка со мной будет или нет, не знаю. У них там все в школе чихают, дочь боится, что заболеет. Не знаю, посмотрим. Всем хорошего здоровья, счастья, пока-пока. Заходите на салатик оливье. Сделала немножко. Дочка не будет есть, ей нельзя. Мишка не ест. А мне-то это несколько раз надо есть. Не съешь. Приятного аппетита. Пока-пока.